Ингушетия. Обеденная молитва в мечети города Малгобек. В 1942 году, когда немцы подошли к Кавказу, Баширу Мамилову было 14 лет. Вместе с другими подростками он сутками рыл окопы и противотанковые рвы на подступах к родному городу. Потом под обстрелами возил боеприпасы и продовольствие нашим солдатам. Тогда же получил тяжелое ранение, в результате которого лишился глаза и едва не остался без ног. Я попал с трактористом на танковую мину, наскочил, и эту танковую мину подорвал меня и выкинул в воздух, без сознания находился. Попал я в станицу Вознесенки, в больнице там я лежал. Тракториста убили сразу там. Я слышал, что по разговору я и не мог разговаривать. У меня сейчас в правую сторону уха находится 2 сантиметра осколки сейчас в данное время. Несмотря на ранения, в феврале 1944 года по приказу Сталина Башир Мамилов вместе со всеми остальными ингушами был отправлен в ссылку, как пособник гитлеровского режима и предатель Родины. Особенно тяжелым известие о высылке стало для тех ингушей, которые в это время честно сражались на фронте. Николай Дмитриевич Гайтукиев ушел на фронт в 19 лет. Он защищал Сталинград, освобождал Брянскую и Смоленскую области, прошел с боями всю Белоруссию и Польшу. Был дважды ранен. Сейчас живет с женой на скромную пенсию в Карабулаке. Когда в 1944 году он после тяжелого ранения вернулся в свой полк, командир зачитал ему приказ Сталина о том, что все ингуши, чеченцы и представители еще нескольких национальностей отчисляются из армии как пособники Гитлера и враги народа. Я, конечно, резко был не согласен покинуть фронт, уехать, потому что с этими товарищами я со Сталинграда вместе дошел я уже на Западный фронт. Уйти, оставить таких товарищей в беде я не мог, так как гражданин России. Я командира полка попросил, вот так и так. Он мне, правда, немножко побаиваясь, но он мне дал возможность с писарем встретиться. В писаре я переписался на национальность русский, Николай Дмитриевич. Фамилию я оставил для того, что если и погибну, то меня по фамилии хоть найдут. Вот для этого я фамилию только оставил. С тех пор вместо ингуша Зиудина Джамалдиновича в паспорте он записан как русский – Гайтукиев Николай Дмитриевич. Несмотря на то, что с такими документами он мог легко прописаться и устроиться на работу в любой город Советского Союза, Николай Дмитриевич отправился в Северный Казахстан, чтобы жить с высланными родителями. Когда я приехал в Казахстан, встретился с родителями своими и обратился в МВД. И мне там, когда документы посмотрели, они мне говорят: вы русский, они спецпереселенцы, они ингуши, какое вы отношение к ним имеете и тому подобное. Вот на этот вопрос пришлось немножко побегать мне для того, чтобы их убедить, что я действительно ингуш и их сын. То, что в 1944 году он поменял национальность и имя, чтобы сражаться с врагом до победы, Николай Дмитриевич считает единственно правильным решением. Вот мои родственники, они мной и сейчас гордятся. И мне часто они напоминают, что, говорит, ты додумался, говорит, до этого не покинул фронт, а остался до полной победы в Отечественной войне. По данным НКВД СССР, среди отозванных с фронта и подлежащих выселению чеченцев и ингушей было 710 офицеров, 1696 сержантов и 6488 рядовых Красной Армии. Поселок нефтяников Малгобек
появился на карте Чечено-Ингушетии в 1933 году. Тогда здесь нашли богатые залежи нефти. Незадолго до войны стремительно растущий Малгобек получил статус города. К этому времени его нефтяники завоевали почетное звание лучшей конторы бурения Советского Союза. До войны Чечено-Ингушетия наряду с Баку была главной нефтяной базой Советского Союза. Здесь и в Азербайджане добывалось 86% всей советской нефти. Поэтому Гитлер и приказал своим войскам взять Малгобек, Грозный и Баку до 25 сентября, чтобы отрезать советские войска от всех главных нефтеносных районов страны. 1 июня 1942 года на совещании в штабе группы армий «Юг» Гитлер заявил: «Моя основная мысль – занять область Кавказа, возможно, основательнее разбив русские силы. Если я не получу нефть Майкопа и Грозного, я должен прекратить эту войну». В это время Чечено-Ингушетия занимала первое место в СССР по выработке горюче-смазочных материалов. Наша малгобекская нефть некоторыми параметрами превосходит нефть Саудовской Аравии, так называемая голубая нефть. Во времена войны эту нефть, так называемую с партизанской скважины, заливали в танки и прямо шли в бой. Вот типа как дизтопливо. Она могла работать без проблем, танки могли работать на ней. После овладения Кавказом Гитлер планировал перенести боевые действия на Ближний и Средний Восток. По замыслу германского командования немецкие войска должны были разгромить находившиеся в этом регионе английские части и взять под контроль нефтеносные районы Ирана и Ирака. В Европе единственным поставщиком бензина для нацистской Германии была Румыния. Но ее нефти катастрофически не хватало, поэтому немцам приходилось производить для своих самолетов и танков дорогостоящее синтетическое топливо из каменного угля. Нефть – это хлеб для нашей обороны, для нашей борьбы. Это просто хлеб. Мы даже не можем представить себе, как может современная техника воевать без нефти. Это невозможно. И горючее, и смазка, и другие компоненты, которые выходят, солидолы, например. Танковые ролики смазывают солидолом. Вот, пожалуйста, нефть – это все, что необходимо для войны. В 1941 году Малгобек выполнил план по добыче